Добрый вечер. В эфире информационный выпуск Амшик Шара. На основании решения Координационного штаба по защите населения Абхазии от коронавирусной инфекции президент Аслан Джания подписал распоряжение, согласно которому действующие ограничительные меры продлены до 12 апреля 2021 года. Напомним, что в республике запрещено проведение свадебных, торжественных, праздничных и иных массовых мероприятий в ресторанах, банкетных залах и иных предприятиях общественного питания, проведение массовых деловых, спортивных, развлекательных и иных мероприятий в закрытых помещениях, функционирование объектов спорта, за исключением проведения физкультурно-спортивных мероприятий на открытом воздухе. Запрещена деятельность спа-салонов, массажных салонов и саун. Деятельность образовательных кружков, танцевальных, репетиционных залов в закрытых помещениях. Деятельность детских игровых центров, компьютерных залов, боулингов, иных развлекательных и досуговых заведений. Согласно распоряжению, все объекты общественного питания, торговли и предоставления услуг должны работать в строгом соответствии предписаниям СЭС. В последнее время в Абхазии заболеваемость коронавирусной инфекцией идет на спад. Однако все еще необходимо соблюдать предписания СЭС. По словам специалистов, говорить о снятии всех ограничительных мер можно будет только после начала вакцинации. В интервью нашей программе главный санитарный врач республики Людмила Скорик дала оценку санитарно-эпидемиологической ситуации в стране. Эпидемия COVID-19 в Абхазии пошла на спад, что позволяет республике постепенно возвращаться к нормальной жизни, говорят специалисты. В нашей стране действуют минимальные ограничения по сравнению с тем, какие вводятся в других странах. Мы сейчас остались 1 на 1 с этой инфекцией. И только для этого я призываю опять наших же граждан не проводить ни в коем случае пока что рано говорить о том, что мы можем проводить какие-то массовые мероприятия, начинать веселиться. У нас уже были примеры, когда мы уходили в пике. 15 февраля после долгого перерыва в образовательных учреждениях Абхазии возобновился учебный процесс. Вначале к учебе приступили учащиеся младших классов. Старшеклассники пошли в школу 22 февраля. В учебных заведениях на сегодняшний день ситуация с COVID-19 под контролем. Во всех школах и детских садах работа организована с учетом рекомендаций СЭС, добавила Людмила Скорик. Довольно-таки большая была подготовка со стороны Министерства просвещения и языковой политики. Очень сильная, скажем так, подготовка была со стороны администраций городов и районов. До тех пор, пока там будут соблюдаться все те требования, которые озвучивала санитарная служба, которые Всемирная организация здравоохранения рекомендует, но не будет выходить ситуация из-под контроля там, где все соблюдается. Одними ограничительными мерами победить COVID-19 невозможно. Нужна вакцинация. Необходимо набрать 60-70% вакцинированных и лиц, которые уже переболели и имеют антитела. Только тогда можно будет говорить о коллективном иммунитете и о снятии всех ограничительных мер, отметила главный санитарный врач страны. Кстати, первая поставка вакцины планируется в конце марта. Запрос мы еще отправили ранее, в прошлом году. Ввиду того, что у нас нет возможности производить самим лично вакцину, мы обратились к Российской Федерации. В Российской Федерации довольно-таки тоже большое свое население. И им надо как бы защитить своих граждан. Мы в плане поставки. То есть мы стоим в графике, когда нам эту вакцину дадут. Если бы мы имели возможность купить, президент даже имел возможность бы заплатить. Но, увы, производители точно так же. Все в графике поставок. Понимаете? Сроки пока говорить рано, да? Значит, первая партия планируется в конце марта. В Российской Федерации пока что 2 производителя вакцины. Это «Спутник Ви» и «Эпивак Корона». Вот какую из этих вакцин привезут, тоже не знаем. Заказали мы 100 тысяч доз. Но как ее будут давать, сразу, естественно, 100 тысяч нам никто не даст, и мы ее просто сразу одномоментно и принять-то не сможем, и сделать. Вакцинация начнется с людей, которые чаще всех контактируют с распространителями инфекции. Это в первую очередь медработники и педагоги. Именно они находятся в зоне риска. А те, кто переболел?
Переболел, мы будем проверять иммунный статус человека, есть антитела, нету антител, в каком они количестве, но чаще всего где-то после 6-месячного периода после заболевания. Они также подлежат вакцинации. Почему? Потому что коронавирусная инфекция, тот штамм, который распространен был у нас в Абхазии, очень нестойкий вырабатывает иммунитет, и, естественно, они становятся точно так же беззащитны к другим штаммам этого вируса. Принудительной вакцинации не будет, да? Принудительной не будет ни в коем случае. Зачем, если человек не хочет? Но, однако же, я просто-напросто рекомендую, как во всех странах мира, взять все-таки направление на вакцинацию. По данным ВОЗ, число зараженных коронавирусом в мире превысило 117 миллионов человек. Из них больше 2,5 миллионов умерли. Лидером по количеству подтвержденных случаев остаются США. На втором месте Индия, на третьем Бразилия и на четвертом Россия. А в декабре 2020 года о себе заявил и новый штамм коронавируса – британский. Сегодня эта разновидность вируса зафиксирована уже в 82 странах мира. Достаточно короткого времени для общения с носителем этого вируса, чтобы заболевание передалось здоровому человеку. И он оставляет очень тяжелые последствия. Поэтому все силы сейчас, конечно, наше правительство нацеливает на то, чтобы как-то ограничить завоз этой инфекции в Абхазию, на территорию Абхазии. Мы укрепляем там какие-то пограничные наши посты, санитарно-карантинные пункты. Призыв врачей соблюдать меры предосторожности, беречь себя и близких остается актуальным и сегодня, несмотря на снижение числа выявленных случаев COVID-19 в республике. Сария Кварасхеля, Эльдар Дамиров, Абхазское телевидение. За прошедшие сутки тестирование на коронавирусную инфекцию проведено у 161 человека. Диагноз COVID-19 подтвержден у 13 из них, сообщает оперативный штаб по защите населения от коронавируса. В Гудаутской ЦРБ находится на стационарном лечении 29 человек, в тяжелом состоянии 6 человек. В Сухумской инфекционной больнице 15 пациентов с подтвержденным диагнозом COVID-19. В Очимчирской ЦРБ трое, в Ткварчалском ЦРБ трое, в Гагарской ЦРБ 9 человек. Общее число выявленных заболевших коронавирусом в Абхазии на сегодняшний день составляет 13 024 человека. Зарегистрировано 203 летальных случая. Выздоровели 12 440 человек. Оперативный штаб по защите населения от коронавирусной инфекции призывает граждан Абхазии соблюдать все необходимые меры предосторожности, чтобы избежать заражения. Министр здравоохранения Абхазии Тамас Сахнакия посетил с инспекцией Очимчирскую районную больницу. На данный момент в медучреждении на стационарном лечении находится 3 человека с диагнозом коронавирусная инфекция. В целом в районе отмечается значительное снижение количества заболевших COVID-19 и обращений. Со времени открытия в больнице отделения для коронавирусных пациентов стационарное лечение прошли более 300 человек. У большей части из них были осложнения. При этом почти все получали бесплатную медикаментозную помощь, отметила главврач медучреждения Мадонна Кишмария. Министр проверил ход ремонтных работ в Очимчирской СЭС за счет средств, выделенных правительством. Здесь отремонтированы и подготовлены для размещения лабораторного оборудования 8 кабинетов. Речь идет о приобретенном Минздравом ПЦР-оборудовании стоимостью в 11,5 миллионов рублей, которое будет установлено в 2 лабораториях в Очимчирском и Гагарском районах. В Сухуме прошел внеочередной 9-й съезд общественной организации ветеранов Отечественной войны народа Абхазии «Аруа». Организаторы обозначили его главной целью обсуждения комплекса проблем, касающихся внешней политики Абхазии и ее социально-экономического развития. В повестке дня было 3 вопроса: обсуждение общественно-политической ситуации в стране, утверждение нового состава Высшего совета «Аруа», принятие резолюции. В работе съезда приняли участие руководители оппозиционных партий, общественных организаций, депутаты Народного собрания Абхазии. С докладами выступили порядка 10 человек, которые говорили о состоянии экономики, здравоохранения, энергетическом кризисе, о внешней и внутренней политике руководства страны. По итогам съезда «Аруа» была принята резолюция, в которой содержится призыв к президенту о добровольной отставке. Расширенный репортаж со съезда общественной организации ветеранов Отечественной войны народа Абхазии «Аруа» смотрите в нашей сегодняшней программе.
В то время, когда в Сухуме проходил съезд общественной ветеранской организации «Арва», у здания администрации президента собрались сторонники Аслана Бжаня. Люди пришли сюда, чтобы выразить поддержку действующей власти. Давайте дадим это, если один человек стал в власти, дадим им право до конца доработать. Хороший и плохой нам покажет время. Сразу хорошим никто не бывает. Если быть хочешь хорошим быть, тогда, не знаю, тогда пускай другие скажут, как нужно все прожить, как все это сделать. Но такой же не говорите. Я участник войны, награжден медалью за отвагу. Так когда война, что мы когда не братья были. Мы все друга, а сейчас не знаю. Мы друга не понимаем, так не стали. Не надо так. Мы малая нация. У нас всего лишь, что вместе со всеми, которые русские, Абхазия, Армения проживают, 240-250 тысяч больше не проживают. А как это будем все делить? Так нельзя делить. بستازر بزيق الله راح تخوب رتحرة يقص زيجي حقح قد يخا حبخقة خوشكوا أبزير ياكشان دز ياشق لاندز عبري يحوزر يا رجاجنا شكسك مكانه ينقزني زاتكنا يقيت ياشم أخرت فنيمو بحوس يقوز يجرح يلا جد أخيمن حريحم بزيت أبزير الله راح تخوب تنشرق الله راح تخوب ياشق الله راح تخوب حاشت نخزك بقازن بي عورس كرقن بيجي يا أنا أبري حد قوي دابس وامجو أرز حريت قلوب ياشق لاندز ربز شمدندز حني حد قوي زرت يخي يخا خجيجك يشختم حزنق وحلقة وب تويكس وجل بتوكس وجل بتوركس خشكوا حبخ بزي ياكشن دز حوز خصنو بس وخمي بوقر تخب واربن زالك تاس شوق خشخاتي تبوك. К собравшимся у администрации президента вышел глава государства Аслан Бжаня. Президент поблагодарил их за поддержку. А я хочу поблагодарить всех, кто сегодня выразил свою поддержку действующему руководству. Хочу поблагодарить всех за правильное поведение, за тактичное поведение. Надеюсь на то, что мы обеспечим мир и стабильное развитие нашей страны. Наш курс остается неизменным. Мы обеспечиваем, защищаем и продвигаем интересы прежде всего Абхазии и народа Абхазии в стратегическом партнерстве с Российской Федерацией. Будьте здоровы, счастливы. В эти дни в Абхазии находится Юлия Чичерина, в прошлом популярная российская певица. С какой целью она приехала в республику, выясняла наша съемочная группа. Имя российской певицы Юлии Чичериной знакомо многим любителям рок-музыки. В последние годы творчество Чичериной в основном посвящено военной теме. Певица часто выступает в горячих точках – Донбассе, Нагорном Карабахе, Сирии. Юлия также приезжала в Абхазию, где ее неизменно тепло принимали зрители. Но на этот раз целью приезда певицы стала отнюдь не музыка. По ее словам, она приехала поддержать друга Ахру Авицба и своих однополчан, задержанных 4 марта по обвинению в незаконном хранении оружия по предварительному сговору. На странице Юлии в социальных сетях стали появляться публикации, в которых она критикует действия властей Абхазии, в том числе и правоохранительных органов. Подобные оценки законных действий властей искажают сложившуюся ситуацию и тем самым дискредитируют имидж страны. Публикация вызвала негативную реакцию многих жителей Абхазии. Мы связались с Юлией, и она согласилась дать небольшой комментарий. Очень сложная ситуация, очень запутанная, много информации. Я пока что слежу исключительно за информацией поступающей. Реакции ты имеешь в виду комментарии? Да. Ну, я такое не читаю, потому что не все люди комментируют, и не все умные люди комментируют. Поэтому это как пустая трата времени, я считаю. Вот. Я, значит, приехала в Абхазию поддержать своего друга Ахру Авицба. И еще, сколько там, 4 человек еще осталось. Кого-то отпустили. Вот, моих однополчан, можно сказать, в целом сограждан. Мы граждане Донецкой Народной Республики. И я считаю, что это вопиющая несправедливость, что моих воинов задержали здесь.
и хочу добиться справедливости, правды, вот, и чтобы их немедленно освободили. То, что столько оружия обнаружили, вот как вы прокомментируете это? Ну, про оружие это тоже отдельная тема. Сначала покопайте, откуда оно взялось, и тогда поговорим. На наш вопрос о том, что многие граждане Абхазии посчитали публикации Юлии провокационными и оскорбительными, она пояснила, что ее неправильно поняли. Я думаю, просто некоторые меня неправильно, может быть, поняли, невнимательно читали, не вникали, как бы эмоции какие-то, может быть, включались у людей. Поэтому ни в коем случае, конечно же, я не хотела никак обидеть народ Абхазии. Я очень люблю Абхазию, эту страну. У меня много друзей абхазов. Я знаю, какие это прекрасные люди. Один из этих представителей – это Ахра. И если бы все были такими, я думаю, тут бы просто был рай, реально. Вот. Но, естественно, люди не все хорошие, вот, и не все честные. Поэтому, конечно, я никого не хотела обидеть. Если вы внимательно прочитаете все мои заявления, без эмоций, то моя претензия только к существующей власти, которая незаконно закрыла моего друга в тюрьму. Никаких претензий к народу Абхазии я не предъявляла. Или меня неправильно поняли, или процитировали какие-то неприличные СМИ, нанятые боты, комментаторы и прочее. Так что меня неправильно поняли, если кто-то обиделся, но в целом, скорее всего, это от какого-то неведения, что-то люди не понимают, недопонимают и невнимательно читают. Но ведь именно большинство этого народа и выбрало нынешнюю власть. Да неужели? Я приехала за своим другом. Я считаю, что его незаконно удерживают, шьют на него поклеп. А вы вот свою достаточно. Вы вот свою поддержку как будете дальше? Вот будете какие-то митинги или что-то? Я приехала сегодня, абхазы организовывают акцию, мирную акцию, как бы, ну, тоже по этому же самому поводу, требуя просто закона, исполнения закона для всех равного. Ахра Авицба и его 5 охранников были задержаны 4 марта. В доме, в котором проживала Авицба, сотрудниками СГБ и МВД были изъяты оружие и боеприпасы к нему. Возбуждено уголовное дело по факту незаконного приобретения, хранения, перевозки и ношения огнестрельного оружия и боеприпасов, совершенных группой лиц по предварительному сговору. 7 марта Сухумский городской суд избрал в качестве меры пресечения для Ахры Авицба и 4 его охранников заключение под стражу сроком на 1 месяц. По имеющейся у СГБ Абхазии оперативной информации, Авицба и его охранники планировали принять участие в попытке государственного переворота. Следствие продолжается. Эсма Гуландзе, Инала Гухава, Абхазское телевидение. В МИД Абхазии обратили внимание на появившиеся в различных российских средствах массовой информации комментарии и оценки, касающиеся задержания Ахры Авицба. Озвучивая свои личные мнения по данному делу, отдельные российские журналисты и общественные деятели сознательно искажают сложившуюся ситуацию, пытаясь сместить акценты и делая абсурдные заявления о якобы смене внешнеполитического курса абхазского государства в пользу Грузии и НАТО, отмечается в частности в комментарии внешнеполитического ведомства. В МИД считают категорически неприемлемым любое вмешательство во внутренние дела Абхазии и расценивает подобного рода заявления в качестве очевидной и спланированной провокации, которая направлена на дискредитацию имиджа Абхазии. Судя по всему, авторы подобных громких заявлений рассчитывают внести некую неопределенность в абхазо-российское межгосударственное сотрудничество, которое носит стратегический характер, подчеркивается в документе. Сотрудники Управления экономической безопасности и противодействия коррупции МВД выявили крупный объект по майнингу криптовалют в селе Ачгара Учимчирского района. Майнинг-устройства располагались на 1-м этаже частного нежилого дома. На 2-м этаже было еще 2 обустроенных помещения под аппараты по производству криптовалют. Всего обнаружен 471 действующий аппарат. Питающий ферму трансформатор был отключен, оборудование опечатано. По данному факту составлен соответствующий акт. Проверка технических помещений учреждений многоквартирных домов, а также частных строений и гаражей проводится и в столице. На контроле вверенную территорию держат сотрудники РУВД Сухумского района, предупреждая незаконные подключения к энергосети. В Гагарском районе также проведена проверка ранее отключенных объектов. Нарушений не выявлено.
В турецком городе Каджаили в районе населенного пункта Кивкен прошла акция по посадке оливковых деревьев в память о наших предках, вынужденно покинувших свою историческую родину в результате событий середины XIX века. Именно в этом месте 155 лет назад в результате махаджирства высадилось наибольшее количество представителей абхазо-адыгского этноса в Османской империи. В Турции такого рода акция была организована впервые. Мероприятие прошло под руководством Абхазского культурного центра города Каджаили при содействии администрации города. В нем приняли участие более 100 человек, в том числе руководитель Федерации Абхазского культурного центра Атанур Акусба, руководитель регионального отделения Абхазо-Базинского конгресса Ахмед Хапат, советник полномочного представителя Абхазии в Турции Джансух Лазба. Государственный музей боевой славы имени Владислава Арзенба и Департамент по делам молодежи и спорта столичной администрации при поддержке администрации города Сухум и Сухумского района 14 марта проводят историко-патриотическую акцию памяти дорогами героев «Стезею славы». Акция посвящена очередной годовщине мартовской наступательной операции Отечественной войны народа Абхазии. Основной этап акции пройдет 14 марта. В рамках мероприятия состоится возложение цветов к мемориалу первого президента Абхазии Владислава Арзенба, а также к памятникам погибших защитников Апсны, расположенным вдоль реки Гумиста. Акция завершится на Верхнем Гумистинском мосту зажжением свечей у мемориала. Ранее группа сотрудников музея и активистов департамента, а также работники районного коммунального хозяйства привели в порядок территорию Нижнего Гумистинского моста, где установлены обелиски погибшим бойцам Абхазской армии. 14 числа, если у кого есть желание услышать из уст очевидцев, из уст ветеранов, как все это было, событий того времени, мы все приглашаем принять участие в этой акции. Нужно знать, помнить и в первую очередь уважать подвиг тех героев и ценить это наследие. Представительство Россотрудничества в Абхазии сообщает, что 14 марта завершается процесс регистрации и подачи документов для участия в отборочной кампании 2021-2022 учебного года. Продление процесса регистрации не планируется. Абитуриентам советуют внимательно следить за сообщениями по электронной почте, указанной при регистрации в своем личном кабинете. С подробной информацией об условиях регистрации и правилах отбора можно ознакомиться на официальном сайте Россотрудничества Абхазии. Далее на погоде. По сообщению гидрометцентров, в пятницу 12 марта в Абхазии ожидается облачная погода, умеренный дождь, переходящий в ливневый. В горах и предгорьях снег. Температура воздуха ночью 0,5, днем 2,7 градусов. Температура морской воды 9 градусов. На этом наш выпуск завершен. До скорых встреч в эфире.